Вот так вот ветрюган повалил мою кукурузу. Ну, она же тяжелая, высокая уже стала. Вот так вот склонилась. Брокколи начинает зацветать. Вот формирует там соцветия. Вот, капусточка замечательная. Попробую в этом году, что такое брокколи, выращенные самостоятельно. Еще ветер потрепал все мои огурцы. Листики были повреждены очень сильно и начали высыхать. Я их все сейчас удалила. Заново подвязала вот все, что было оторвано, на эту сетку. И что я поняла, что больше я огурцы на сетке выращивать не буду. Потому что, вот, по крайней мере, вот об эту сетку, у нее острые какие-то такие края, листья повреждаются. А если поврежденные листья, то, соответственно, и огурцы, те, где были листья повреждены, они засохли и отпали еще. Маленькие соцветия такие были. И они поотпадали. Ну, первую партию огурцов мы уже собрали. Я там малосолила. Так ели. Так что будем ждать вторую партию. Пекинской капусточки я обрывала нижние листики. Они тоже были ветром повреждены об сетку. И вот там вот уже тоже завязываются вилочки. Вот такая хорошая получается капусточка. Вот тоже вилочек такой. Прям уже конкретный вилочек такой уже получается. Прям супер. Капусте я в этом году очень рада. Еще на прошлой недельке я часть помидорков успела подвязать. Вот тут тоже оформила вот такие дуги. И вот тут уже видно у меня помидорчики, кисточки. Тоже кисточка. Там тоже кисточки. Ну, вот как смогла, так подвязала. Такие дуги. А вот этим лесом сейчас буду заниматься тоже. Серега натянул мне вот там вот проволоку большую. Я буду пытаться к ней подвязать и проредить, пообрезать то, что лишнее. Надеюсь, я приведу в порядок этот лес. Так же, как вот здесь. На прошлой неделе было дождливо и прохладно, были грозы, сильный ветер. Ну, базилик у меня, посмотрите, как хорошо растет. Вот наша жара ему не подходит, всегда он у меня засыхал. А в этом году какой шикарный. Такой запах от него. Обалдеть. Здесь перчик уже формируется тоже. 2 перчинки уже есть. А там еще только цветет. Баклажанчики тоже уже начинают бутончики набирать. Вот тут уже цветочек тоже. Хорошие баклажанчики тоже в этом году. Вот это лилия. Хоть и маленькие цветочки, но их много, и они красиво смотрятся. Они еще такие какие-то в пятнышках. Такие интересные. И у них вот здесь на стволиках вот такие вот луковки воздушные. То есть они будут рассыпаться, сходить где попало, я так понимаю. Я их буду находить, рассаживать. И таким образом они будут у меня размножаться. Петунья тоже какая красивая. Я ее тоже из семян выращивала. Еще зимой посеяла их дома на окошечке. Вот такая красивая она выросла. Белая мне тоже очень нравится. Она такая прям волнистая, у нее края. Такая шикарная. Раньше как-то не рассаживала петунью, не семенами. В этот раз попробовала, и мне понравилось. Буду теперь тоже всегда покупать. Красивая петунья. И цветет без остановки. То, что как раз нужно. Хочу показать, какой мы с Серегой вчера цветник забабахали. Укрыли укрывным материалом черным. Прорезали дырочки, вот, чтобы цветы вот эти продеть в них. И потом засыпали вот этой вот щебенкой. Вообще, а то был весь заросший постоянно. А теперь красиво. Если нужно будет какой-то цветок подсадить, разгребу, посажу. Зато аккуратно выглядит. Еще вот эта лилия интересная очень. Она когда только начинает распускаться, она какая-то оранжевая. Вот цветочек оранжевый.
А потом, когда она уже распустилась, ну как бы и в сок вошла, то становится такой бордовый, красный или какой-то цвет. Когда их будет много, будет, наверное, красиво смотреться. То есть на одном кусту разные цветы. Класс. Эту розу я сейчас обрезала, потому что она уже отцветала немножко. Сейчас обрезала, там новые потом пойдут бутончики. Она потому что тоже постоянно цветет, отцветает, потом новые зацветают. Вот эта лилия у меня уже пышным цветом расцвела. Тоже уже отцветает, ну тоже красивая. Вот эта лилия тоже начинает бутонцы собирать. А вот две... две вот и уже отцвели, пока я дома была. Ой, да, дома была в городе. Они уже цвели, я так и не увидела, что это было цветы. Ну вот это распустится, может увижу. Так, эти тоже еще не распустились. Вот эту розу в прошлый раз обрезала, она вот уже начинает набирать новые побеги с бутонами. Вот эти розы, их когда обрезаешь, они потом новые побеги выпускают и снова цветут. А вот это вот тоже розочка. Я ее тоже обработала в прошлый раз. Почистила всю. И она вот отблагодарила меня вот такими цветами. Красивыми. Но они очень ароматные. У нее прям душистые-душистые. Очень красивая. Это тоже лилия с бутончиком. Там внизу под ней хризантемка. И какая-то вылезла петунья дикая, наверное. А это вот в эти вот я сегодня еще подсадила цветочки. Астры, наверное. А здесь новая лилия. В этом году только посадила. Должна быть розовая с белой каемочкой. А там уж что будет, не знаю. А там пион. Бассейн в эти выходные, вот в субботу и сегодня, не открывали даже, потому что вчера было очень прохладно. Дожди налупил. Ветер вообще был очень сильный, шквалистый практически. Но сегодня вроде как затихло все. Вот такой вот мой на сегодня огородик. А вот туда еще я от пекинской капусты, когда листья оборвала, я их вот сюда сложила. Замульчировала, так сказать. Горошек уже почти весь съели. Возможно, новый посажу. Он быстро растет. Кукурузу в этом году посадила первый раз. Но вот я не знаю, из одной семечки вылезло по 2, по 3 ствола. Вот это правильно или неправильно, я не знаю. Может быть, надо было один оставить. Тут уже зацветать начинает. Тут уже кисточка появилась. А початки должны откуда-то вот из пазухи вот здесь выходить. Но пока я не видела ни одного початка. Не видать. Ну, посмотрим. Первый раз все-таки посадила. Посмотрим, что будет. Вот они ветром их наклонило. Вон тот ствол прям вот практически лежит. Вот с этой стороны тоже. Такой сильный ветер был. Они же стволы тяжелые у него, у этой кукурузы. И вот еще вот они начинают тут опять расти какие-то новые. Их выдергиваю. Потому что, мне кажется, это неправильно все-таки, что они так растут. Еще вот вьюнок постоянно тут тоже мешается. Вот тоже полез. Какой-то, не знаю, что это такое. Надо их... Мне кажется, и вот эти надо было изначально, чтобы один оставался. Потому что ну куда это? Вот они растут и всю силу забирают. Но в следующем году, если посажу опять кукурузу, ну, скорее всего, посажу, то, наверное, буду оставлять по одному стволу. Ну, эксперимент. Первый раз же это. В следующий раз буду по-другому делать. Ну вот, начала я очищать эту грядку с помидорами. Вот такую уже кучу обрезала лишнего. Те пасынки, которые там образовались и загущали, я обрезала. В один ствол подвязала. Вот так. И более-менее вот так получается ничего. Сейчас весь этот лес будут делать точно так же. Вот получается свободненько. И кисточки уже прям видны хорошо. Будет больше воздуха. Будут лучше расти.
принимает нормальный вид. Так вот привязываю. Ну вот, почти расчистила с одной стороны. Удалила лишнее, подвязала. Вот на такие вот веревочки. Кисти сразу видно стало. На сегодня я закончила, потому что сейчас уже надо домой собираться, завтра на работу. Остальное тогда буду доделывать на следующей недельке. Да, грядка еще осталась. Там еще, конечно, много. Надо чистить. Но главное, что я начала, это уже хорошо. Выходные закончились. Уезжаем домой.